Друзья, приветствую вас на своем канале. Сегодня с вами Астарта Сантья-Тара, и мы с вами будем делать расклад традиционный на недельку с 23 по 29 декабря на даму. Цыганский расклад на игральных картах. Пожалуйста, загадывайте свою даму и не торопитесь нажимать на тайм-код. Обратите, пожалуйста, внимание на расклады на 2020 год, на расклад на солнцестояние, тоже очень полезно. Там я даю рекомендации, что нужно и можно делать. Также, если вам понравилось, то сделаю примерно такой же расклад и на затмение, которое у нас будет уже вот-вот 26 декабря, в четверг на этой недельке. И, конечно, расклады на отношения у нас выходят на постоянной основе. Пожалуйста, на них тоже обращайте внимание. И на недельные расклады тоже соответственно. И вот теперь можете выбирать свою даму, а я перехожу к первой. Итак, первый вариант. Дама бубновая трактую для вас. И партнером назначила вам короля трифового. Заходите вы в период с какими-то переживаниями, сильными переживаниями, эмоциональными либо это внутренние ваши переживания, да, какие-то внутренние терзания, метания, либо это переживания за любовь, за отношения. Прям сильно переживаете, где-то даже со слезами. Также вы получили какую-то новость в разговоре с вашим партнером, трифовым королем. Вот его разговор, вот это самая новость в этом разговоре. И разговор был достаточно такой неприятный. Либо вы просто с ним обсуждали сплетни, какие-то новости узнали, тоже довольно-таки неприятные. Либо разговор был на таких вот повышенных тонах, немного нервный. И опять также, да, вы с интересом к отношениям, к эмоциям, к любви. Что-то, видимо, у вас сейчас происходит именно в этой сфере, да, и вот вы со своими чаяниями и надеждами к встрече или на встречу со своим партнером, трифовым королем. Итак, первый вариант. На сердце у вас ваш партнер трифовый король, под сердцем вы сами, ваша ранняя дорога. В голове у вас большая злость и раздражение на встрече, на свидание с вашим партнером трифовым королем и на свидание, на встрече с дамой червовой. В ногах у вас любезности, любовь вашего партнера короля трифового и дальнейшая с ним жизнь. Вот встреча с ним, свидание с ним, либо в дальней дороге, либо тут какие-то будут разговоры, переговоры за дальнюю дорогу, за жизнь. Но, скорее всего, просто будет свидание в дальней дороге. Либо вы будете с ним разговаривать, он будет со своими любезностями, да, к этой встрече, вы в этом свидании, да, будете разговаривать, обсуждать какую-то вашу дальнюю совместную дорогу, либо совместную жизнь. Что было? Была дама червовая к вам со своими хлопотами и со своим разговором. Также был у вас разговор с вашим партнером, королем трифовым, и вы были со своими любезностями к хлопотом короля трифового. Что будет? Получите вы большой, нечаянный, крупный интерес в разговоре, в неприятном разговоре со своим партнером, королем трифовым, вот-вот в ранней дороге. Также у вас здесь дама червовая со своими любезностями и ваш партнер со своими чаяниями и надеждами тоже к вам. И также вы от дамы червовой узнаете какие-то новости, либо получите от нее какие-то важные для вас бумаги. И основная линия недельки, тут дама червовая будет в ранней дороге, будет она вас раздражать, злить, ну, в общем, как-то она к вам тоже будет расположена со своим интересом, но вы ее ставите пусто, потому что она вас раздражает, злит, и, в общем, ну, не нужна она вам на этой недельке. Вот мешать она, мне кажется, вам будет. И вы ее и ставите пусто. Вот есть она и есть, и ладно. И также будет неделька тоже хлопоты. Ну, это хлопоты такие пустые. Видимо, будете просто подготавливаться к Новому году.
Итак, и для вас пустые хлопоты, и в ранней дороге будет собственной персоной дама червовая. Также вы, опять же, выпадает, что в каком-то неприятном разговоре через хлопоты дамы червовой вы получите какие-то новости, какие-то важные бумаги. Все-таки дама червовая на этой недельке для вас играет важную роль. На сердце у вас любезности и интерес дамы червовой, и разговор с ней. И вы заинтересованы в том разговоре с этой самой дамой червовой. И эта дама червовая к вам тоже со своим интересом. Что было? А было в ранней дороге. Ваш партнер трифовый король к вам со своими любезностями и со своими хлопотами. Что будет в поздней дороге, в дальней дороге? Это ближе к концу недельки. Вы получите какой-то большой, крупный, нечаянный интерес от дамы червовой при встрече с ней, да. Видимо, что-то она вам опять расскажет. Также на пороге что будет? Вот. Будет у вас свидание с дамой червовой, разговор с ней, но разговор такой довольно-таки тоже неприятный, либо вы с ней будете обсуждать какие-то неприятные моменты в жизни, и такое тоже может быть, какие-то сплетни, или она что-то вам будет рассказывать такое довольно-таки некрасивое, неприятное, и успокаивайтесь вы собой. И вот такая будет неделька у дам бубновых, у первого варианта. Всех с наступающим Новым годом! Пусть этот Новый год принесет вам любовь, благополучие, счастье, гармонию. Пусть этот Новый год даст вам то, что вы так хотели, то, о чем вы так мечтали, то, что вы очень и очень желали. И, конечно, будьте счастливы, будьте любимы обязательно. Обязательно. Самое главное, любите себя, балуйте себя. И всего вам самого наилучшего. С вами была Астарта Сантье. Всех благодарю, что были со мной. И, как обычно, пожалуйста, ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал, а я перехожу к дамам трифовым. Итак, второй вариант и дама трифовая. Партнером я вам назначила короля бубнового. Заходите вы с какими-то переживаниями за казенный дом. Также вы надеетесь на какую-то дальнюю дорогу, на позднюю дорогу и надеетесь, видимо, на любовь, на чувства, тут переживания, да, за какие-то внутренние эмоции, внутренние переживания, связанные с любовью, с внутренним эмоциональным вашим миром. Также здесь хлопоты за любовь, и ваш король, ваш партнер, король бубновый, со своим интересом и со своими хлопотами к вам. Также ваш король мог вам подарить, да, дать, преподнести какую-то крупную сумму денег, либо какие-то важные документы. Также, если есть детки, то тут ребенок вот собственной персоной тоже на этой недельке вам важен. Итак, второй вариант, дама трифовая, смотрим вас. На сердце у вас некий король червовый. Кто это? Решать вам. Если третье лицо, то оно. Если нет, то это может быть кто угодно. Друг, брат, сват, отец, коллега по работе, адвокат, юрист, врач, в общем, кто угодно. Партнером я вам назначила, как я и говорила, короля бубнового. И вот под сердцем у вас свидание, встреча с королем бубновым. В голове злость на казенный дом и этот самый король червовый собственной персоной. В ногах у вас некие пустые хлопоты, вы переживаете, и переживания за некого короля червового. Что было? Этот король червовый был к вам со своим интересом, также хлопотал за вас ваш партнер король бубновый, и хлопотал он за ваши надежды, за ваши чаяния. Также он к вам был со своим интересом, либо преподнес вам какую-то крупную сумму денег, да, подарил, либо какие-то ценные бумаги. Но, скорее всего, здесь речь о том, что он был к вам со своим интересом и мог преподнести вам денежку. И также тут казенный дом, прошу прощения, казенный король. Скорее всего, вы переживали в прошлом за казенного короля, встреча с которым будет у вас в будущем. Либо
вы переживали за какой-то свой проект. А если у вас, например, собственный бизнес, то переживание за него, за то, как он будет развиваться, двигаться. Если нет, то просто за какой-то проект переживали, как он будет дальше развиваться, двигаться и так далее. Что будет? Будет, вы получите какие-то новости в неком разговоре. Но тот вот разговор будет с собой. Скорее всего, здесь вы что-то придумаете, либо будет некий такой инсайт, да, как открытие, что придаст вам, видимо, не знаю, вот что-то вы скреативничаете, да, что-то сами себе надумаете, сами себе придумаете. В общем, что-то будет интересно исходить от вас самой. Тут что-то вас прям озарение, инсайт вас накроет с головой, я бы так сказала. Также в ранней дороге тут будет король червовый, и будет он вас раздражать и злить, либо от короля червового в ранней дороге вы получите какие-то сплетни, неприятные новости, известия, такого довольно-таки некрасивого, неприятного характера. И также в будущем король червовый к вам со своей любовью и со своими любезностями. Тут, кстати, еще может и дама червовая проиграться. Вот в будущем она выпадает тоже. Это может быть подруга, сестра, мама, кто угодно. Также. И основная линия недельки будет вас волновать вы сами, собственной персоной, ваш дом, и получите вы какой-то большой, крупный, нечаянный интерес в разговоре с вашим партнером, королем Бубновым. Итак, дама трифовая для вас любезности некого короля трифового и хлопоты вашего короля Бубнового, и через эти хлопоты вы получите от него какие-то новости, либо какие-то важные ценные бумаги. Для дома у вас некий казенный дом, и ваш партнер король Бубновый собственной персоной, и разговор с ним. Здесь также это может быть какой-то некий ваш проект, либо работа на дому, либо собственный бизнес какой-то, либо какие-то новые проекты, задумки тоже, что-то вы будете об этом думать. Также смотрите, на сердце у вас король червовый, кто это, опять же, дамочки дорогие, решать вам. И пусто вы ставите, да, пустые какие-то хлопоты и некий казенный король. Вот этим казенным королем, как я и говорила, может выступать ваш собственный бизнес, работа, новый проект, либо сам король червовый, прошу прощения, король казенный, конечно же. Король казенный — это у нас кто? Врач, адвокат, юрист, нотариус, вот какой-нибудь следователь, прокурор, в общем, люди вот таких профессий. Что было? Был король Бубновый, ваш партнер, к вам со своим интересом, и также был король червовый к вам со своим интересом. Вот два короля в прошлом были к вам с интересом. Также вы могли от своего партнера в прошлом получить какую-то крупную сумму денег. Также, что будет? Будет у вас разговор с королем червовым, и получите вы какой-то большой, крупный и нечаянный интерес в этом разговоре за себя. Или интерес, который будет касаться именно вас, который вас заинтересует и вам будет важен и нужен. Да? На пороге будете вы переживать за свои хлопоты, за свои чаяния, за свои надежды. И также здесь злость. У некоторых проиграется, что злость на себя, а у некоторых, если вы практикуете, если вы практик, эзотерик, практикуете всякие энергетические практики, да, там аффирмации, читаете какие-то эзотерическую литературу, то тут может быть вот это самое дело. И будете вы заниматься, да, практиковаться на себя, на свою жизнь, за свои чаяния, надежды, проекты какие-то и так далее. И будете вы за это прям переживать. И успокаиваетесь вы дальней дорогой. Уточнила я эту дальнюю дорогу, а в дальней дороге у вас будет король, не казенный, а червовый, конечно же. Что-то я их, они рядышком, я их местами попутала. И, дорогие двоечки, конечно, с наступающим вас Новым годом. Пусть этот Новый год принесет вам, конечно же, счастье, благополучие. Пусть этот Новый год даст вам реализацию, пусть этот Новый год исполнит все ваши мечты и желания.
Конечно, будьте счастливы, будьте любимы, балуйте себя, будьте здоровы, берегите себя и всего вам самого наилучшего. С вами была Астарта Сантея. Всех благодарю, что были со мной, что смотрите мое видео, что вам интересен мой канал. И по традиции, конечно, ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик, а я перехожу к даме червовой. Даму червовой партнером я вам назначила короля трефового. Итак, заходите вы в эту недельку, да, со своими чаяниями, со своими надеждами на себя, с переживаниями за свои надежды, да, и король трефовый к вам тоже ваш партнер со своими чаяниями и надеждами. Ну вот тут у нас выпадает некий король бубновый. Кто это, дорогие, решать вам. Если третье лицо в отношениях, то это может быть оно. Если нет, то это может быть кто угодно. Друг, брат, сват, коллега по работе, юрист, адвокат и так далее и тому подобное. В общем, он, вот этот самый король бубновый, собственной персоной, некий казенный дом. И ваш партнер, король трефовый, тоже здесь присутствует. Также тут у вас была встреча, свидание с неким казенным королем. И, скорее всего, эта встреча была совместная с вашим партнером. В общем, какие-то тут вы дела решали с королями в казенном доме совместно с вашим партнером. Итак, дама червовая, на сердце у вас некая дама трефовая, либо чаяние и надежда вашего партнера короля трефового, и под сердцем у вас какие-то новости вы получили, либо какие-то бумаги, и переживаете вы за них. В голове вы получили какой-то большой, крупный, нечаянный интерес от вашего партнера короля трефового в ранней дороге, и за все это дело вы переживаете. Также здесь может быть плохое самочувствие у некоторых. В ногах злитесь вы на себя, либо злость у вас в собственном доме. Опять же, смотрите на себя. Но тут как еще может быть? Если вы практик, эзотерик, занимаетесь всякими магическими делами, да, энергетическими практиками, то вот здесь просто показано, что вы в собственном доме занимаетесь этими самыми практиками за себя, на себя, в общем, работаете. Что было? А был ваш партнер король трефовый к вам со своим интересом. И здесь еще любезности бубновая дама. Бубновая дама тоже к вам была со своим интересом. Но также тут как еще может быть? Если, например, вы три подружки, да, бубновая дама, вы и трефовая дама. Вы трефовая бубновая дама. Тут смотрите, как может быть, что вы просто эти две дамы, да, две ваши подружки, родственники, родственницы тоже были к вам, да, со своим интересом и со своими любезностями в прошлом. Также тут было свидание с некой дамой трефовой. Кто это, тоже решать вам, я здесь для примера сказала, да. Но свидание было такое достаточно неприятное, нервное, чем-то она вас раздражает, либо она вам какие-то новости неприятные рассказала. И также тут было свидание с вашим партнером, королем трефовым, но также такое же неприятное, достаточно такое раздражительное, он вас злил, раздражал и так далее. Но и тут же, смотрите, далее мы видим, что ваш партнер король трефовый был к вам со своими хлопотами и со своими любезностями. Но также тут может быть, что и эта дама трефовая была к вам со своими хлопотами и со своими любезностями. Далее, что будет? Будет разговор с этой самой дамой трефовой. И вы будете за нее хлопотать, и вы будете к ней со своим интересом. Но тут разговор еще может быть и с вашим партнером, королем трефовым. И также вы будете за него хлопотать, и будете к нему со своим интересом. Также у вас будет некая встреча, некое свидание в казенном доме. И вы со своими чаяниями, со своими надеждами к бубновой даме. И основная линия недельки ваша, да,
вы со своими любезностями к интересу к бубновой даме. Бубновая дама к вам со своими интересами в ранней дороге. Что-то вы будете с ней, видимо, обсуждать в ранней дороге, что-то планировать за дальнюю, за позднюю дорогу. Какие-то планы совместные с ней строить. Также смотрите, может быть, вы с ней куда-то собираетесь, с этой самой дамой бубновой. И тут может быть, что вы с ней совместно поедете, например, оформлять какие-то документы на поездку, делать раннее бронирование, оформлять загранпаспорт. Тут вот так тоже может быть. Вот такие хлопоты достаточно приятные, совместные с этой самой дамой бубновой. Итак, дамы червовые, для вас в ранней дороге ваш партнер король трефовый, и также в ранней дороге некая трефовая дама. И вы сами. Свидания, хлопоты именно за себя будете заниматься лично своими делами, своими увлечениями. Для дома, ну опять же, ваш партнер король трефовый, но вы будете на него очень-очень злиться, и будете злиться еще и на некий казенный дом. Также смотрите, здесь трефовая дама собственной персоной тоже может быть вхожа в ваш дом. И опять же, как я и говорила, если вы практик-эзотерик, то вы будете работать на себя, видимо, на свой бизнес, на свой проект, на какие-то свои задумки. Потому что у нас здесь казенный дом, это может быть собственный бизнес, собственные проекты, какие-то планы, которые вы задумали, будете вы практиковать на это дело, на это развитие. На сердце у вас в ранней дороге бубновая дама, да, которая была в прошлой раскладке, хлопоты вашего партнера трефового короля и вы собственной персоной. И также тут могут быть хлопоты трефовой дамы. Вот тут, смотрите, очень и очень похоже, что вы все-таки 3 подруги, и вы с каждой, видимо, что-то планируете совместное, и будете вы это обсуждать, и вы прям этого желаете, искренне хотите, и содержите это на своем сердце. Что было? Было свидание и с трефовой дамой, да, эта трефовая дама была к вам со своими любезностями. И смотрите, вы опять же тут могли вместе с этой трефовой дамой обсуждать какие-то бумаги, оформлять какие-то бумаги. И бумаги такие делового характера, не просто там какие-то, не знаю, книги. Тут именно бумаги делового характера, касаемо денег и каких-то, видимо, вложений. Может быть, это и есть та поездка, о которой я и говорила. У многих может проиграться и так. Но также здесь ваш партнер, король трефовый, была с ним встреча, и он к вам был со своими любезностями. И бубновая дама тут опять же никуда не уходит. Что будет опять? Смотрите, то же самое почти. Только здесь уже разговоры и интерес с этой самой трефовой дамой. Бубновая дама тоже никуда не уходит. Она к вам со своими любезностями. И опять же, как я и говорила, тут уже разговор с вашим партнером трефовым королем, и он к вам со своим интересом. И бубновая дама опять же остается на арене, на сцене. И на пороге, что будет вот-вот, получите вы какой-то большой, крупный, нечаянный интерес за себя, касаемый вас, и будете за этот интерес переживать. И успокаивайтесь вы, дорогие мои, собой. И, дорогие мои дамы червовые, это был вариант для вас. С наступающим вас Новым годом. Будьте счастливы. Пусть этот Новый год принесет вам много интересного, новые проекты, новые возможности. Будьте здоровы, пусть этот год будет благополучным, пусть он будет полон счастья, полон любви, полон чудес, полон реализации всего вашего задуманного. Все, что вы желаете, хотите, планируете и так далее. С вами была Астарта Сантье. Как обычно, пожалуйста, если видео понравилось, ставьте лайк, пишите комментарии, подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик.